будет масса и отсюда и отсюда и масса будет одна и та же то есть что я вот здесь стою вот туда вот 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 вот, вот. и они приблизительно равные хотя с другой стороны конечно вот когда вы стоите прямо, просто так легче облокачиваться. а когда вы заходите за него то потруднее, труднее по непривычнее. но вот он сейчас и замечательно, да? что масса, так сказать, сохраняется, даже я захожу за него, то масса все равно сохраняется. В да, и даже почувствительнее, потому что а, есть момент удобства. Если вам удобно, то вы сильнее становитесь. Не в смысле мышц, а вам удобно и конструкция лучше работает как, при взаимодействии. Теперь такой момент, когда вы бьете, очень часто вот, ударяете как-то по поверхности удар такой идет, шлюп, ну, как бы вот, вот, так вот, вот я вроде бы удар. Чтобы сильнее ударить, начинаю вот так прибавлять туда такое усилие такое, дополнительное такое. Раз, вот, понимаете, да? И вот все видите, что со стороны я вроде как прибавил. Хотя на самом деле вы замечаете, что почти то же самое. Ну, может, чуть-чуть прибавил. Ну, практически, да? Очень близкий удар. То есть еще раз. Вот так. И теперь, да-да-да, вот шкот, шкот все куда нормально. И вот эта прибавка иногда настолько прибавляет, как бы резко и такое такой ружье, такое движение, что рука останавливается и дальше не двигается. И она приходит к поверхности, бьется, все вы прибавили, да, к другому какой-то создает небольшую. А дальше она не идет. То есть потому, что мы сильно напряглись. То есть получается такой момент, вместо того, чтобы прибавлялось все больше и больше, начинается после прибавки, после вот этого дополнительного полка ускорения, допустим, на вот, происходит торможение. И удар иногда называется по поверхности. То есть он такой по поверхности. То есть вот я просто ударяю, а вот я. вот Вроде как прибавил. Ну да, что-то чуть-чуть есть. И вот теперь посмотрим такой момент. Не буду прибавлять, как бы, да? а буду наоборот вести вот свободно вот так. Не буду вот так ускорять. Вот так не буду ускорять. Просто буду пока ровно вести. Ровненько так, ну как бы. Я иногда называю так бросаем, потому что это связано с ножом, когда нож бросаем, и когда его свободно бросаешь, и он свекается, звук такой характерный. Такой. Такой. Вот. Уже знаете, что хорошо вошел. Значит, вот я просто веду, ну понятно, все просто веду. Ну, так вот, вот, так. Да. Теперь прибавляю, веду с мышцами, прибавляю еще мышцы. На самом деле происходит торможение. Хотя ощущение складывается, что я вроде как куда прям. Теперь вот этот кулак просто веду. Вот. Посмотрите, вот он не смотрится как куда. как куда но он чувствуется как будто приваривает Есть такое ощущение? С чего я вдруг руки? На видео не видно. Пробуем показать, но не видно. Запретите теперь. смотрите, какая интересная разница. я тоже напрягся, смотрите. Терпимо, терпимо. Прибавлю ускорение в конце. вам прибавим. Ну, чувствуется, что прибавило. ух, прибавил. Не буду ничего прибавлять. Во-первых, напрягаться не буду, во-вторых, прибавлять напряжение не буду. Просто буду водить. Что-то поменял? А что вы перестал напрягаться? Он напрягается, появляется дополнительная опора, еще лучше взаимодействует. Расслабленная рука, разность потенциала, некоторых пробивает на электричество. Отсыхает. С чего вдруг? Со стороны невероятно да не держит. Да вот так делают. Да и вы видите, да вот так ведет. Пока не попал. Как только попадает, сразу мнение другое. Может и так ввел, но важно не это. Уже не это важно, как ввел. А важно, как это чувствовалось. Да. Хорошо, попробуйте. Ну тогда свой узнаешь,